косуля. Я думаю, что за звук? Прозевала. Прям большая такая. И как чувствовала, что увижу сегодня косуля. Вот тут прям проскакала. Вот тут. Чик-чик-чик. И смылась вот так. Вон она, я вижу. Не одна, по-моему. Вот тут где-то. Блин, солнце меняет. Вот тут вот. Куста. Вон она бежит. Главное, чтобы не кабан. По-моему, косуля. Осторожно. Все заныкалось. Наверняка стоит и смотрит где-то из-за кустов на меня. Вы видели? На видео будет видно, наверное, немножко там ушки ее мелькнули с головой. Где-то вот в этом районе вот здесь мелькнули. Промотать, посмотри. Я просто услышала звук. Она какой-то хрюканье издала. Все, она, если нас увидела, она теперь притаится и будет стоять ждать. А я же присевшая была. Встала, она, видимо, пошла спокойно. Я встала, и она побежала. Друг, ты видел? Наверняка видел. Там, где ворона. Крупная такая вообще. Сначала, по-моему, одна, потом вторая пробежала. Они же поодиночке-то не ходят. Потому что в том же месте я увидела еще скачки. Они очень осторожные. Как я прошляпилась. Сидела, ждала, пока видео загрузится. Друг, ты видел? Нет? И я прошляпила. Блин. Так, надо прям заснять. Спят. Здесь же везде поля. Там далеко леса. Пойдем, дружок. Все, уже не увидим. Они уже видели нас, они притаились. А я просто сидела. Слушала тишину. Солнце у нас не видно. Все солнце. Может, какое-нибудь шевеление увидел? Ну, выскочите, козявочки, вот поснимаю вас. Но все это бесполезно уже. Блин. Обидно, конечно. Совсем рядом, во, буквально тут во враге. А я-то, конечно, тут вылезла. Я присядку была. Поднялась, и она меня, видимо, увидела на солнце. Это мне это хороший обзор. Хоть и тихо сидела. Это уже не смешно. Я, короче, здесь поставила на паузу и сидела, смотрела, наблюдала, а потом услышала явное хрюканье. Поняла?
Вот такое, я говорю, так, дружок, пошли. Я не знаю, косули с кабанами рядом живут, но пролесок, а там дуб еще стоит. Может, вероятно, что и хрюкает там. Ну, потому что косуля так не может хрюкать. Явное хрюканье было. Короче, мы быстренько пошли. Потому что, кто знает, так-то они не подходят, но если у них малыши, ну его нафиг. Пойдем, дружок. Короче, мы смылись с леска. Надеюсь, у нас никто не догонит. Все. Пошли, пойдем, дружок. Всем мира и любви.